Сегодня мы разберем, насколько выгодно и целесообразно покупать новостройку с предчистовой отделкой Whitebox. Где и как на Whitebox можно сэкономить, а где нет. Какие подводные камни нам могут встретиться. В качестве примера мы разбираем Whitebox в жилом комплексе Кронштадтский 9 от ПИК. Дешевле или дороже, чем если бы эта квартира была не в Whitebox, а в бетоне. Если вам что-то не подходит и стену нужно сносить и потом возводить, то все преимущества Whitebox сразу сходят на нет. Здесь разные застройщики вкладывают в понятие Whitebox абсолютно разный смысл.